пока я тут на костре жарюсь, там выходит, нифига не видно, но луна выходит. Видно. Сходит возле хабхальского костра. Это костерок хабхальский. Меня там греет иногда. А там луна хабхальская светит, освещает. Значит, может быть, завтра будет местами солнышко. О, а сейчас костерок. Красавец. Экстрим все-таки получился. Снежный. В этот раз вроде бы как расскажу про поход. Вышел я, вообще лепота, ветра нету, тучки так где-то километра на 2 летали высотой, то есть они были далеко. По Демержи я вообще пролетел, то есть я не заходил на Северную, прошел сбоку возле пещеры Ман и попал в Хабхал прямо. Я где-то 10:30 с троллейбуса встал и так около 4 был уже в Хабхале. То есть быстренько и бодренько. А вот второй день 18-го, то есть сегодня с ночи начался экстримчик потихонечку. Такой снежный. Палатку немножко помяло мне снегом. И в принципе целый день у меня экстрим снежный. Тут 20 сантиметров снега в Хабхале занесло. Вот луна вышла. Вот она, видно. Засветилась чуть-чуть. И я так потихоньку кашку сварил. Дров насобирал, но вроде вот они как закончились уже почти. Так что хватило мне на кашку чуть погреться. Камин как-то не разгорается, большие дрова. Хотя часть сгорели, а часть остались. Сформировал его неправильно, потому что весь воздух туда ветром сдувает. Надо будет сделать в эту сторону, в ту, то есть закрыть ее. Камин. Вот луна вышла. Где-то тучки летают уже поменьше. Вот такой вот поход. Костерок, экстримчик снежный. Ну и красота, конечно, наверху. Там кадрики должны остаться некоторые. Я шел поверху в зимней сказке. А здесь хабхальская сказка тоже. Снежный Хабхал и Улуж-день снежная. И луна, вот вышла луна. Всем привет, хабхальский.